Всем привет, с вами Кенни Мау, и сегодня я расскажу, как развести костер и поджарить мясо в игре Survival Post Apocalypse. Для этого нам нужен топор, бензин и зажигалка, или же спички. Итак, начинаем рубить дерево. Процесс занимает не очень много времени, дерево упало. Если оно упало, мы его разрубим. Неважно, в какой части дерева будете это делать. С одного упавшего дерева всегда падает одна древесина. Текстуры лагают. Ага, видимо. Да, вот. Дрова. Мы получили дрова. Дрова комбинируются с бензином. Вот. У меня сейчас есть двое дров изготовленных. Теперь эти дрова нужно комбинировать с зажигалкой. Желательно выбрать место, где, если вы играете на сервере, выбрать место, где вас найдут, и выбрать такое место, чтобы оно не укатилось никуда. Вот так вот. И комбинируем их зажигалкой. Вот. Упали дрова горячие, собственно. И сейчас я начну нагреваться. И повесь. Вот. Как готовится мясо. Вы просто берете мясо, сейчас оно у меня приготовлено. Берете мясо и выбрасываете его. Оно падает, и уже с земли вы подбираете жареное мясо, которое останавливает голод. Вот, я начинаю нагреваться. Чтобы сгреться, нужно просто затянуть костер. У меня было критическое 25 градусов, и я нагрелся буквально за минуту. То есть уже очень сильный костер. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.